Скажи сынам Dis aux enfants слово жизни, la parole de vie, чтобы они сделали мне приношение qu'ils m'apportent une offrande от всякого de tout homme, человека, de tout homme. у которого будет усердие. Celui qui va avoir le bon cœur, Принимайте tu dois recevoir приношение. l'offrande. Поднимите ваши руки сюда. Mettez vos mains vers ici. Дорогой Небесный Отец, Cher Père мы Céleste, благодарны Тебе. nous te remercions. Ты на небе, Tu es au но ciel, Ты все видишь здесь на tu земле. vois tout sur la terre. Я молюсь о том, Je prie que чтобы Ты высвободил Твою силу. tu puisses faire Силу ta на puissance. умножение в жизни каждого La дающего. puissance pour multiplier chacun qui a donné. Пусть эти даяния Que ces dons открывают дверь возможностей puissent перед ним. ouvrir les portes et les Во possibilités имя devant eux. Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Пусть это приносит даже чудеса и знамения в Et que жизни cela людей. apporte les miracles Даже на исцеление, et pour la на guérison, освобождение, dans la libération, мир, dans la покой, paix, финансовый прорыв, Боже, dans le réveil financier, восстановление le взаимоотношений. rétablissement des relations. Благодарен Тебе. Nous te remercions. Ты Toi, есть дающий tu es celui qui жизнь. donne la vie. И все, что Ты даруешь нам, Tout ce que tu nous donnes принадлежит Тебе. t'appartient. Я благодарю Тебя. Je te remercie. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Воздайте Богу Alléluia. славу. Acclamons et За жизнь. adorons le Seigneur. За жизнь. Я Аллилуйя. благодарен Богу за Dis жизнь. Seigneur, je remercie pour la За vie. жизнь. Je remercie pour la vie. Праздник продолжается. La fête continue. И сказал Господь, Et l'Éternel Messie, parla говоря, à Moïse et dit, скажи сынам Израилевым, чтобы они сделали мне приношение от всякого человека, у которого будет усердие, принимайте приношение мне. Бог хотел построить церковь в пустыне. le Seigneur voulait construire, bâtir une église dans le Как désert. можно построить святилище, храм в пустыне? Comment bâtir Как можно un делать temple бизнес dans, в comment faire le пустыне? business dans le désert? Это C'est невозможно. pas possible. Но Бог Mais Dieu, хотел это делать. У него voulait был le faire. план. И Il он avait un говорит, plan. Il dit, Месси, скажи народ, Moïse parle au и peuple. давайте посмотрим предыдущее, а Nous потом allons regarder l'avant. предыдущее. Скажи каждого сынам Израиля, чтобы они сделали мне приношение. Parle aux enfants d'Israël qu'ils m'apportent une Пожалуйста, offrande. принеси приношение, это прекрасно. Apportez Но votre Бог offrande. что-то добавляет. Le Посмотри Seigneur вторую часть. ajoute une deuxième partie, И- regardez. От всякого человека. Et Не de от tout всех. homme. Приноси приношение. Amenez les offrandes, Но принимай mais не reçois от всех. pas de tout le monde. Давайте скажи им, сыновьям, Dis допустим. tous les enfants d'Israël. Но Mais от человека, de la посмотрите, personne у которого будет что? qui Усердие. avoir un bon cœur. Человек, который принял то решение в своем. Seigneur То qui a есть pris la Бог не décision dans son cœur. заставляет тебя Le дать. Seigneur ne te force pas. Не заставляет. Il ne te Давай force или pas. нет. Но если есть усердие, Si tu en as есть un это bon cœur, глубокое желание, si tu as это eu un больше. désir И что за profond, желание, послушайте et quel est ce внимательно. désir? Почему Бог говорит? Pourquoi Dieu Бог dit cela? избавил их от смерти. Le Seigneur dal les a им жизнь. épargnés de la mort. Il lui leur a donné la vie. Часто говорит, Souvent dit, жизнь это что? La Это vie, время. c'est le temps. А время это что? Le temps, c'est quoi? Деньги. C'est l'argent. Когда мы приносим приношения, Quand nous amenons мы nos offrandes, не просто деньги. pas juste l'argent, Жизнь, которую Бог дал nous нам, donnons la vie que le Seigneur nous мы a donnée. были где-то в Nous обмене étions пункт, quelque part, nous avons так changé, называемый, point d'échange, работа, qu'on appelle le и travail. мы сделали, поменяли небесного. Et nous Это avons небесный. changé. Время это небесная валюта. Le temps, Мы пришли c'est к la нашему valeur боссу du и ciel. говорим, у меня Nous есть venons chez небесная notre boss, валюта, nous disons que nous avons une valeur можем ли мы сделать céleste. обмен? Est-ce que nous pouvons И le я changer? даю Et je 8 te le часов, donne 8 и heures. он мне дает сколько? Et il me donne combien? $60. $60. Ну смотри, Mais кого regarde, сколько зарабатывает. chacun combien il gagne.
или, скажем, 180. Ou bien И пришел 180. домой и говорит, о, я только вернулся с работы. viens à la maison, oh, je И suis juste вернулся revenu du из travail. обменного пункта. Non, tu es revenu du point d'échange. Вот это все. В Voilà самом tout. деле это так и есть. C'est comme ça se passe. Это так и есть. C'est comme ça se passe. И Бог, поэтому Бог говорит, Et voilà я pourquoi Dieu избавил вас от смерти. Je vous ai Так что épargné de la mort. каждый, который это помнит, Pour que chacun каждый, qui который se лежит souvient на de сердце cela, и знает, что я сделал. et celui qui connaît que j'ai fait cela, reçoit Поэтому я le but хочу, de чтобы foi. вы имели это понимание. Parce que je voulais Это que не vous puissiez просто, avoir ой, cette Господи, compréhension. ну, Pas juste, мне Seigneur, надо было все сделать, а потом bon, j'avais я tout вам fait. отдам Non, je te крохи. donne. Je te Что donne так? Нет. le peu qui reste. Non. Боже, ты дал мне жизнь. Dieu, tu m'as donné la vie. Я отдаю часть этой Je te жизни donne тебе. une partie de cette vie à Это toi. в виде C'est денег. en forme Вот d'argent. это приношение. C'est ça, Поэтому les Бог offrandes. сказал, от всякого. J'ai dit de tout. Сначала бросил вызов всем, Il dit, appelle tout le но monde, решение за тобой. mais c'est toi qui as la От décision всякого. de tout. Да, поэтому Voilà на pourquoi приношение les подумай offrandes, над этим. tu dois penser sur cela. Благодари Бога Remercier le Seigneur и приносите Ему, et apporte чтобы au Он Seigneur сам. et que lui-même. Сейчас у меня есть такое слово, я вам скажу. J'ai une parole Уже que je vous забыл, dis. но J'ai я oublié. вспомнил. Je me suis rappelé. Принеси Ему так, чтобы Он Amène-lui, обалдел. celui qu'il soit vraiment dans la joie. Да. Oui. И это то, что они сделали. C'est ce qu'ils ont Приносили, Là-bas, а потом в конце À la Моисей fin. сказал, хватит! Moïse a dit non, ça suffit maintenant. И знаете что? Мне savez, так интересно. Ce qui est intéressant, А как Моисей знает, что это хватит? comment Moïse Потому sait что que ça Бог suffit? сидит на небе и Parce que видел. Dieu И смотрит, était dans le ciel, il a vu, вот il a Андрей, amené вот André, Наташа, amené вот это Natacha, семья. voilà, А il Моисей a amené. что-то там, да. Moïse, ça va? Достаточно. Oui, ça va. Хватит! Oui, ça, arrêtez. Вы взял wallet, Vous avez Бог видит, pris что у тебя votre там. porte-monnaie et le Seigneur a vu qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur. Да. Oui. Он видит все, Il что voit там. qu'est-ce qu'il y a dans le porte-monnaie. Ты думаешь, он видит Tu это? penses qu'il fait Пастор là-bas? не видит, но Pas, он le pasteur ne видит. voit pas, mais Dieu voit. Ждет от тебя. Il attend de toi. Хватит. Ça suffit. Досит. Пока ты не дойдешь до досыта. Tant que tu n'arrives pas, à ce moment, il va dire Дайте. ça suffit. А, пусть видит усердие. Аминь. Et que le Seigneur puisse voir le bon Alléluia. cœur. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Мы сюда приносим, да? Да, nous allons Давайте apporter ici. помолимся Nous allons prier. сначала. Вы еще не принесли? Подожди. Entendez. Я буду молиться до того, и Я буду будем prier. молиться после того. Et je vais prier avant et Сегодня après это cela. праздник. Aujourd'hui, c'est двойной. la fête. Je vais prier 2 fois. Возьмите то, что вы держите в Prenez ce enveloppe. que vous avez préparé. pour le Положи Seigneur. руку на envelope. Mettez votre main sur l'enveloppe. И сейчас помолимся. Et nous allons prier maintenant. Дорогой Небесный Отец, Cher Père Céleste, благодарны Тебе Мы Тебя за то, что remercions. Ты даешь нам du жизнь. fait que tu nous donnes la vie, Ты даже разбудил нас сегодня tu утром. nous as réveillés même aujourd'hui le matin. Дай нам силу прийти Tu nous as donné la force de в venir. это место. Voilà pour ce matin. Сегодня мы отдаем Maintenant, это nous с te donnons усердием. cela avec bon cœur. Это то маленькое, C'est ce которое мы peu можем давать. que nous pouvons donner. От той благословенной жизни, которую De даровал нам toute la То vie время, bénie, которое de ты tout дал le temps que tu нам nous as donné на этой земле. sur cette terre. Это знак C'est un signe, нашей благодарности. notre Тебе. reconnaissance, le remerciement. Благослови. Bénis-les. Мы отдаем с радостью Nous donnons avec la во joie. имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Пожалуйста. Je vous en prie. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.